В студію громадська онлайн. В нас на скап зв'язку вже є Ніколай Полозов, адвокат Надії Савченко. Я коротко про те, як власне, ця справа просувається. Отже, адвокат Савченко Марк Фейгін, ми вже про це говорили, повідомив про завершення експертизи української льотчиці в інституті Сербського в Москві. І в ЗМІ повідомляють про закінчення експертизи і визнання її усудною. Захист офіційно, поки не повідомляли. Написав Фейгін у Твіттері. Я також сказав, що. Всі звинувачення абсолютно липові про тендії Савченко і закидають нагадаю двух двох російських журналістів біля Луганська, зокрема в селищі Металіст. І також закидають, говорять про те, що вона незаконно перетнула кордон Україну -Росі... Україно-російський кордон, так але ми знаємо про те, що її насправді вивезли звідти, коли вона була у полоні в Луганську, і звідти її вивезли на територію Російської Федерації. Ніколай Полозов один із адвокатів Надії Савченко. Ніколай, здравствуйте. Слышите ли ви нас? Да, слышу. Есть ли вы какие-то подробности э, из того, что Макс Фейгин рассказал уже о, о том, что была эта экспертиза и о том, что, как бы, надежда, надежду можно судить? И вообще официально уведомляли ли защиту об этом решении, потому что Марк Фейгин говорил о том, что официально такого э, уведомления не было еще. Да, о завершении экспертизы сегодня сообщили э, некоторые российские СМИ со ссылкой на Следственный комитет. Официально защиту никто не уведомлял. Мало того, у нас был суд. По нашей жалобе на постановление о назначении этой стационарной экспертизы, и суд у нас был отложен на 11 ноября, поскольку в ходе суда следователь заявил о том, что экспертиза продлится до 10 ноября. Это было, по-моему, 23 октября, этот суд у нас был, и, по крайней мере, по состоянию на неделю назад, экспертиза должна была продолжаться. А тот факт, что ее вот так вот неожиданно и быстро завершили, на мой взгляд, объясняется рядом факторов, прежде всего политических, поскольку в, скажем так, юридическом ключе никаких оснований для того, чтобы досрочно каким-то образом завершать экспертизу, абсолютно нет. Учитывая тот факт, что я вчера встречался с Надеждой в клинике имени Сербского, и она мне сказала вчера, что э, над ней врачи не проводили никаких исследований, ей не задавали никаких вопросов, она не приходила никакого тестирования, которое обычно проводится э, в рамках такой вот экспертизы. Поэтому, э, на мой взгляд, вряд ли вообще какая-то Экспертиза проводилась в принципе, ее какое-то время там поддержали, а теперь, исходя из политической ситуации, пытаются э, вывести дело все-таки на суд и осудить как можно скорее, поскольку международный скандал, э, связанный с этим делом, набирает существенный оборот. Скажите, пожалуйста, а вот вы говорите, что виделись с Надеждой. Как она вообще себя чувствует? И ну, что она думает сейчас по этому всему поводу? Ведь она сейчас депутат уже фактически Верховного Совета Украины. да, на первый номер в списке Батьевщины. Сможет ли это вообще этот факт что-то изменить в ее содержании под стражей? А, да. Ну, во-первых, чувствует она себя хорошо. Она здорова. По счастью, те методы воздействия на нее, которые применялись с самого начала, а я напомню, ей не давали спать, включали свет, их прекратили после того, как э, эти действия были преданы огласке. Поэтому, э, в принципе, она чувствует себя хорошо. Но э, в этой больнице совершенно ничего делать, и у нее нет бумаг, на которых она может писать какие-то письма, э, заметки. И, э, конечно же, она э, страдает вот, вот этой вот бездеятельности, в которой вынуждена находится. Что касается ее статуса, то э, на мой взгляд, она пока не ощущает, скажем так, в полной мере вот этот новый статус, новое свое состояние в виде депутата Верховной Рады. Прежде всего, она считает, что данный статус поможет увеличить шансы Украины при, скажем так, решении политического вопроса о ее выдаче или соответственно или соответственно обмена на каких-то условиях. Спасибо вам большое. Будем следить за этой ситуацией, которая происходит с Надеждой Савченко. Это действительно одна из топ-тем в украинском информпространстве, потому что это очень важно. Человека просто как бы незаконно, даже, можно сказать, похитили с территории Украины, вывезли, вывезли в Россию и шьют ей абсолютно липовую, липовое дело. Я бы еще хотел добавить да, момент да, существенный. Да, говорите. Вчера Надежда Савченко рассказала мне, что по телевизору, который есть в клинике имени Сербского. Она увидела в новостях одного из своих похитителей. Mm -hmm. Это Игорь Плотницкий, бывший командир батальона сепаратистов так называемой Донецкой Республики Заря, а ныне глава Луганской так называемой Народной Республики. И, собственно, вот этот Плотницкий она рассказала, непосредственно участвовал в ее похищении и руководил теми лицами, которые вывозили ее с территории Украины на территорию Российской Федерации и передавали Федеральную службу безопасности. И насколько мне известно, против Плотницкого еще одного гражданина Российской Федерации, некого Попова уже возбуждено уголовное дело. Им в Украине заочно предъявили обвинения по факту похищения Надежды Савченко. Я да. считаю, что это очень позитивная новость. И, по сути, в том случае, если действительно удастся в Украине установить, что именно эти люди похищали Савченко, это полностью опровергает российскую версию о том, что она самостоятельно перешла границу. А я напомню, что буквально вчера стало известно, что Следственный комитет передал в ФСБ сообщение о для того, чтобы ФСБ возбудило дело по статье 322 «Незаконный переход государственной границы в отношении Надежды Савченко». Вот если удастся в Украине установить факт ее похищения и вот этих лиц, которые ее похищали, то тогда в России следствию будет гораздо сложнее доказывать вот те обстоятельства, на которые они ссылаются, что якобы она сама переходила эту границу. Да, на самом деле, Николай, я хотела бы подтвердить ваши слова, потому что действительно сегодня в пресс-службе пресс, в пресс прокуратуры Киева сообщили о том, что двум террористам из так, званой, э, так, называемой Луганской Народной Республики, Игорю Плотницкому и Александру Попову, который является гражданином Российской Федерации, сообщили о подозр... сообщено о подозрении в захвате в заложники и похищении Надежды Савченко. Это вот то, о чем вы как раз сегодня сказали. Да, да. Это очень позитивный момент. Спасибо а, вам. Также, да, еще можно чуть-чуть. Да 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 да, а, да, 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 говорите. Я считаю существенным а, усиление давления а, международного политического на руководство Российской Федерации, в частности, вчерашнее заявление Государственного департамента а, Соединенных Штатов Америки о том, что Савченко должна быть немедленно освобождена. А, и на мой взгляд, вот эта суета, связанная с завершением экспертизы с заявлением генерала Драмманова, это руководитель следственной группы, которая следует Савченко о том, что вскоре ей должны предъявить обвинение в окончательной редакции и уже потихоньку следствие подводить к концу. Вся эта суета связана с тем, что российские власти действительно опасаются этого внешнего давления по данному делу и на мой взгляд для того чтобы все-таки ее судьба разрешилась было получено никоим образом это давление ослабевать не должно наоборот ее дело должно быть в таком что называется политическом эпицентре только в этом случае шансы на ее освобождение будут в высоте. Николай, я бы еще хотела попросить вас разъяснить, вот э, на пресс-конференцию выходила сестра э, Надежды Савченко Вера, и она говорила о том, что существует некая несогласованность между э, украинскими и российскими защитниками НАДИ. С чем это связано и как вы можете это объяснить? Потому что не очень понятно. Она говорит о том, что немножко, я цитирую, украинская сторона правозащитная и российская не находят общий вектор в защите. Угу. Ну, я могу это объяснить следующим образом. Мы общаемся непосредственно с Надеждой, и все, соответственно, ее указания и требования притворяем в жизнь. Но поскольку она изолирована от внешних связей, она не может написать сестре письмо, не может поговорить с ней. Ну, возникает такое ощущение, что происходит некая дезорганизация, кто-то что-то делает, может быть, делает недостаточно. Поэтому... Я не думаю, что здесь есть какая-то проблема. В ближайшее время Вера собирается приехать в Москву, и я уверен, что она переменит свое мнение. Все развивается строго в том соответствии, которое указывает нам надежду. Ну и еще я хотела бы уточнить, я понимаю, что этот вопрос вам чаще всего задает статус Надежды Савченко, ее избрание в Верховную Раду. Как по-вашему все-таки повлияет на ход дела, все-таки если раньше группа депутатов польских и украинских пыталась добиться встречи, но такой возможности они не получили, и вот Марк Фегин демонстрировал документы, это был отказ во встрече, вот как вы считаете, как это может повлиять в дальнейшем? Дело в том, что избрание ее в качестве депутата Верховной Рады открывает новое окно возможностей. Как заявляла уже Юлия Тимошенко, Надежду Савченко будут делегировать в парламентскую ассамблею Совета Европы, где она получит иммунитет, международный иммунитет евродепутата. Вот. В таком случае удержание ее за решеткой в России... Ну, по сути, будет э, таким очень глубочайшим международным политическим кризисом. Я не думаю, что российские власти пойдут на столь существенное обострение. Спасибо, спасибо. вам большое. Спасибо за то, что вышли с нами на связь.